Всем привет, и вы на моем канале, я с вами, и сегодня, и вы все знаете, меня зовут Алена. Кто не знает, то сейчас узнает. Наконец-то наступила весна. Наступила весна, и очень радостно, что наступила весна. И наконец-то я могу походить без шапки. Посмотрите, весь снег уже почти не растаял. Тут наконец-то хоть трава. Вот моя тень. Там проехала машина. Солнце ужасно светит где-то. Я ничего почти не вижу. И это ужасно. Я сейчас сижу тут под таким деревом, чтобы мне глаза не слепило. И я сижу здесь. Скажите, где ты сидишь? А я здесь сижу. Наконец-то, ребят, можно хоть когда-нибудь походить без шапки, распущенными волосами здесь. Прям как летом. Это классно. Ладно. Кстати, ребят, если вы еще не подписаны, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Нажимайте на колокольчик, чтобы никогда не пропускать мои новые видео. Они не очень будут часто выходить, потому что нет настроения снимать всегда почти. Но сегодня я решила снять целых 3 видео или 2. И ладно, всем пока. Ладно, подписывайтесь на мой канал и всем пока.